были еще и традиции определенные, хорошие, которые... работы, которые на Западе вообще не проводились в этом направлении, в России, кстати, все проводились. сейчас есть подобные э, направления в технологии с подобным оборудованием в России. В Украине, примерно, год назад такого результата, ну, такого центра с такими задачами не было. Вообще, когда мы создавали центр три года назад, я пытался проводить маркетинг по всему миру, мы не нашли подобного центра, что-то похожее. Если сегодня, не знаю, с тех пор не проводил. Ну, практика менеджмента, уже вы сегодня основном все про это говорили, не буду останавливаться. Коллегиальность в работе, комплексное исключение, на чем может быть остановлюсь? На коллегиальности, если ты говорили, что другие подходы часто демонстрировать. Очень часто государственные заходит, честь мундира. И вот спасибо, секунду, кто врач сказал, а, это его больной, и, и пусть хуже но или лучше, неправильно может быть. Ну, я же не скажу, потому что это честь Мунди. мир. пришлось, он сказал, ну, не знаю, но вам так не значит. Ну, лучшем случае. А, здесь я с первого дня, с пытался бороться, будем у нас даже по этому поводу, там, если одним врачом прошли, врач ушла э, врач. Старые закалки, уважаемые, скажем так, врач. Но решение, которое было, прежде чем продавить, предъявить его, я три места позвонили и в Москву из Сургенгольца, там в Луганский есть подобный центр, еще центр там есть Гончарова, еще в в Косоглазии. Предвидеть сказали, что то решение, которое сегодня вами принято, оно не приведет, оно может привести наоборот к улучшению. Как вы меня уманили, вы меня этот, вы не то, вы, вы мое назначение, вы назначили другое, и все корпоративность, корпоративный дух, про который сегодня говорили, и в работы нацелены на это. Поэтому мы проводим раз в два месяц собрания, где э, каждый... У нас есть уникальные методики в терапии у нас есть некоторые интересные методики в стоматологии, в профилактике. Мы, у нас кабинет недозагружен, э, но тем не менее мы не берем протезирование, которое выгодно очень на рынке. Мы не 40 минут и услуга не оказана ребенку. значит знаете, что тяжело показать сухой палическом ребенку. Но это наш это наш концепт, мы на нем стоим. Индивидуальный э, дистанционный сервис. Но ну, это то, что хорошая очень люблю. Нам приходится эта работа при подготовке потому что, еще раз повторю, врач оплачивается по часам. Поэтому перезвон, дозвон, обзвон, отмена, передвижка, больных, уплотнение графика. И все, все это имеет место быть, и все это работа, которая проводит наш стаж, младший персонал и регистратор. Связь с пациентами. Ну вот анкеты, которые а если лежит образец, и даже несколько взял анкет, который так выплатил за один какой-то месяц, заполняли наши пациенты. Мы его как раз еще привязали к ней, хотели, думали, стоит ли, стоит, аренда упала, недвижимость не упала, но что открыть филиал. Очень многие наши пациенты недовольны местным расположением. Сегодня говорили, что это важно, предыдущий докладчик. Ну, у нас так Получилось, что есть свое знание в геометрическом центре Харькова, там одностороннее движение, и часто пробки бывают, и люди этим недовольны. Хотя ну, в геометрическом центре Харькова, ну как бы не в жилом районе. И это самое большое недовольство, которое вызывает у наших пациентов. Всем остальным они массово довольны отличаются. Ну, тут еще и опрашивали, э в каком, бы, в каком месте Харькова, у организовать филиал, и согласились ли вы бы был, не на старое место или в своем районе, если бы цены были на 15-20% выше, потому что здесь мы аренду не платим, это наше здание, есть удобная территория для парковки машин и так далее. Детям очень нравится зеленый сад, там, радует глаз. Такой как глаз в мегаполисе, в середине города, и вот такой глаз. Но проблемы транспортные есть. Поэтому мы примерно половина ответили нам, что готовы ездить на старое место, их, их это вот даже наши высокие цены, тем не менее для них. И другая часть сказала, что для них это не принципиально, они готовы платить 20% больше, если что это было возле метро или где-то в их районе. Ну и вот здесь, видите, вот мы э, много. Не Главное пришлось решение пиратной сети центра. Что вы хотели отметить в, центре, в работе центра, в комплекс исключения в квалификации квалификации. Дальше ниже я вам покажу, будет диаграмма, как, как распределились вот, за три месяца, мы там анализировали, что не устраивает. Больше всего вот это вот функция ну, расположения центра не устраивает. А больше практически не отвечают. Значительно 1-2% то, что не устраивает. Ну, по связи с пациентами, о которой я говорил, которая должна проводиться. Вот, вот вы посетители у нас есть такая большая книжка, которую мы никого как бы не заманиваем, но сами бывает, да, что спасибо, вы как то нам помогли. Вот книжка, если хотите, напишите. Отзывы. Ну, в данном случае, вот видите, даже написали, люди проходили наши, есть у нас атероскопические клиники Агни Кишманова, недавно в столетии, ацетат праздновала, и э, на ДК Москве Федорова, люди лечились и там, и там, но результаты получили у нас. А, Работают два сайта. Один сайт Центра, вот не болей, как он и э, сайт Журнала, национальный сайт, Ну, вот мы в этом году уделили финансовое, скажем так, внимание и организационное. Сайт, сайт, наш хромал, мы хромал. сразу заметили тоже это существенный рацион. Но примерно до 20% сетей находится у нас по А вот, на сайте есть наш прайс, поэтому они могут смотреть, ознакомиться, потом узнать, читать можно, к этому связано.